Всем привет, мои дорогие подписчики, с вами Игроман. Сегодня мы опять поиграем в последний день на земле. Это уже моя вторая часть по этой игре. Первая вроде неплохо так зашла. Так что вот я решил записать вторую. Тем более я долго обещал начать записывать эту игру. Вот время пришло. Сейчас она загружается. Давай грузись, урод. Так. Так, вот мы и заспавнились. Так, тут у нас... Это теперь наш домик, да. А потом рассердившийся вдова убрала сарай дрова. Сытная курочка. Я бы сам сейчас похавал, так сказать. Сейчас чего-то пойду похаваю, конечно. Так, маленький ящик. Можно создать душ. Только надо на него чуть-чуть подкопить. Что это такое? Ладно. Угу. Костёр. Одна дровишка. Опа.
Где что? О, мясо нормально. Это пожажди. Ну все, мне нужны бутылки. Нет. Не. Попозже.
этом все. В следующей серии мы будем пытаться делать душ. Ну а на этом все. С вами был Игроман. Поставьте лайк, подпишитесь на канал. Ну а я с вами прощаюсь. До скорой встречи. Пока. Давай.